Привет, меня зовут Эзра Мор, а это типичные кадры из сектора Газа, на которых запечатлено уничтожение здания. Но важно не то, что дом был разрушен, а то, как все до единого операторы, журналисты и даже проходящие мимо зеваки с точностью до минуты знают, в какой именно стране и какой именно дом будет взорван. Неужели сектор Газа — это какое-то мистическое место, где у людей открываются экстрасенсорные способности, позволяющие предвидеть, куда именно прилетит ракета? Нет, просто дело в том, что армия обороны Израиля никогда не наносит авиаудары без предупреждения, чтобы избежать жертв среди мирного населения. Сначала владельцам мобильных телефонов, находящихся в зоне поражения, приходит СМС о том, что через определенное время будет нанесен авиаудар. После этого происходит так называемый стук по крыше, когда на дом, где все еще могут находиться мирные жители, сбрасывается пустая болванка, имитирующая ракету. В отдельных случаях, когда нет уверенности, что жители точно поняли намек, с воздуха разбрасываются листовки на арабском языке с еще одним предупреждением о скором обстреле. И вот именно поэтому в сети так много кадров со взрывами жилых домов, ведь благодаря нашим усилиям даже самая последняя собака в Газе знает, куда будет нанесен удар. И именно поэтому ни о каких случайных жертвах среди гражданского населения в результате израильских обстрелов и речи идти не может.